Шикарный БАД от компании Atomy, корень колокольчика, груши и айвы, который хорошо предотвращает заболевания аспираторных верхних дыхательных путей, горло, ОРВИ, кашель, сухой кашель, да, даже помогает при пищеварении. В такой большой вот упаковочке идет 30 стиков по 20 грамм содержащего концентрата корня колокольчика, груши и айвы. Имеет сертификат ХАСП, который подтверждает, что данный продукт не содержит синтетические вещества и красители. Очень вкусный на вкус, хорошо помогает при воспалении горла, также разного рода кашля, да, смягчает его и, конечно, дает отхаркивающее действие. Но также помогает при заболевании желудка и снижает жар. Такой красивенький и очень хорошо